Супер Джавид. И если вы сейчас поставите лайк, вы услышите очень странный звук. Давайте же вместе поставим его. Раз, два, три. Лайк! Сделайте кадетки чуть крупнее мячика Бум, для бум. гольфа, чтобы во время еды их резать пополам или еще легче. Сначала мы Ладно, сегодня мы вам продемонстрируем одно в душистом там необычное меня устройство. Вы, наверное, уже видите его. это как Половину. насколько ровный шарик я Только. могу сказать. Ладно, Не играйте сюда. итак. У меня есть на это лицензия. На самом деле нет. Только на вождение. Колеса я всегда царапаю. Это вот такой Правда, железный самолет. Я его сделал. Мы шарики на масло. папа, выйди в Отлично. кадр. За что оттягиваем. Это не я и папа его сделали. Перебив вкус фрикаделек, и там Мы старались. будет на его основе. И Последний шаг. И, Пока они жарятся, вымыл ты. ну, он летает так. Это он прилетел к вам. Здесь сейчас такой аромат. Многие запекают фрикадельки. Привет. Я так никогда не делала. Я всегда жарю и тушу. Так делали моя мама и бабушка. Привет. Бабушка, еще тети. И так делаю я. Чтобы вытащить фрикадельки, я возьму шумовку. Пусть все масло останется там. Уберем их в сторонку. Итак, можно сюда вставить какую-нибудь палочку. Поджарились. Пусть Нормально вот сделают так. соус. И вот так. В любом хорошем соусе есть лук и чеснок. Лук лучше готовить раньше, чем чеснок, чтобы чеснок не подгорел. Лук для чеснока что-то вроде подушки. Чеснок режем не мелко, а ломтиками. Ну, в общем, Соусы будут пока на канале Супер Джавид. их видно, когда выкладывают соус на спагетти. Они очень вкусные. Привет. Пока. Смешаем. И посыпаем лук до прозрачности. Он уже впитал масло. Со вкуса теперь